Вы общаетесь, не ругаетесь? Да нет, обычно нормальный человек. Я же не россиянин, чем не ругаться? А вы думаете, все россияне ругаются? Каждый. Даже не второй. Каждый. Вот я россиянин. Но... Если, если я буду ругаться на любые ваши действия, можете смело меня назвать... Кем? Балаболом. Хорошо. Общаемся, я же не против. Если человек попадается вменяемый, то я даже за. А вы откуда, скажите? Я Севастополь, Крым, Россия. Я Донецк, Украина и Севастополь, это тоже Украина. Вы ахинею несете. Ты предатель или понаехавший? Вопрос. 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 Предатель или понаехавший? Потом я отвечу. Вы не предатель и не понаехавший. А кто тогда, поясни? А я, угу. человек, который прожил на Украине 37 лет. Отлично. И решил, что та Украина, которая. Решил уехать в Россию. Украина не понравится, решил уехать в Россию. Нет, не уехал в Россию. А что случилось? Россия, Россия пришла сама ко мне. А, то есть ты заколлаборировал с оккупантом? Поменял паспорт, присягу принял Путина, гимн, все дела. Ну, как в Германии было в 41 -м. Такие же коллаборанты были в Киеве. Когда Киев захватили, паспорт Аусвай сдали, рейсмарочка пошла, вывесили флаги немецкие и кричали «Гитлер хорошо!» Ты так же? Гитлер хорошо? Ага. Гитлер хорошо. Ложечка упала. Украинцы да. начали кричать. Не-не-не, ты да. про себя. Ты про себя. Не надо про украинцев. Про себя. Что должно было случиться с 37-летним, который вчера еще говорил, на выборы Яныка ходил, украинский флаг поддерживал, даже может участвовать где-то в каких-то органах, все. А потом к нему приходят флаг соседней державы. На! Он говорит, целую флаг, я вам повинуюсь. Расскажи. Да. Так было? А если перебивать будешь, балабол будешь? Я, я послушаю. Почему перебивать? Я послушаю. Я, я же так оправдания вот. слушаю. Предатели мне нравятся. Давай, говори. А это не оправдание. Ты ж, тебе же интересна моя позиция. Да, говори. Или тебе оправдание не не, Не-не, рассказывай. Если я... Рассказывай. Я люблю оправдание. Давай, рассказывай. Ну, оправдание не будешь от меня получать. Я тебе позицию могу сказать, а оправдываться не собираюсь. Назови ее как угодно. Говори, слушаю. Я ничем, я ничем перед вами не виноват, чтобы оправдываться. Перед собой расскажи, как так случилось у тебя в голове? Тебя учили не быть предателем Родины, любить свою да. страну. Мало того, ты даже выбирал людей, ходил на выборы и выбирал свое, туда в Киев отправлял. А потом Замечатель. приходит тебе оккупант и говорит, то, что ты делал, ты уже никто, ты наш. Ты вот. свой флаг чужой или ты помог этому флагу воткнуться? И ну, вот я рассказываю. Давай. Не перебивай. Не перебивай. Этого. Когда меня учили, когда меня учили, да, меня учили. Есть страна, традиции, есть история, есть и все, и все такое. Да, мне было даже приятно, что и, и я был гор, что я принадлежу. А потом происходит революция гибности, 2004 год. И мне говорят, и мне говорят, все, чему тебя учили. Украинцы говорят. Четвертый Украинцы. или четырнадцатый вопрос? Четвертый понял. Четвертый год. Четвертый вот. А потом мне говорят: все, че, все чему у тебя учили, так. у тебя дед в Австрии до Вены дошел. Так. Э, воевал. У тебя второй дед воевал, а э, до Будапешта все. дошел. Вот. И все, все, что тебя учили, что русские это братья, все, все это говно. Сейчас у нас русские это враги. Сейчас у нас мы будем идти э, Евросоюз путем евроинтеграции. Мы сейчас у нас пришел президент с проамериканский с женой работником госдепартамента. У нас пришли теперь у нас будут теперь у нас будут стоять наряду напротив ветеранов моих ветеранов Великой Отечественной войны будут стоять ветераны УПА. А у наших ветеранов слезы текут. Я лично это присутствовал при этом. А вот это будут одинаковые войны. Это будут тоже борцы за независимость. А вот, а я тебе дальше скажу. А потом 2008 год, 2003, ну, 2008 там и туда. И это все, чем дальше, тем круче. Чем дальше, тем круче. Потом э, все, все будут, потом все будем учить Ой, все, все будет, все телевидение будет на украинском, хотя и русскоязычный. Uh -huh. Все, все будет у нас документация, ну все, все, все. Как бы я это спокойно к этому относился, да? Молодец. О, вот. да, да. Потом у нас приходит, потом у нас начинается тринадцатый год. Потом uh -huh. начинается 13 год. Вот. Поехал Янек э, в прибалтику. Не помню, В Лит... Стоп, вопрос. В Вильню, маленький да? вопрос. Ты Яныка выбирал? Да. Отлично. Поехал Янек в Вильнюс. А, кстати, да, да. Порошенко, ой, Порошенко же этот. Янек, э... Янок, Янек, Про Янека. Нет, Ющенко, Ющенко, Ющенко же у нас же пришел. У нас же сказали, у нас же страна будет самая демократическая. Ты подожди, я у понял. Нас... Смотри, хорошо. Все окей, да, я понял. У нас вроде бы. Ты по рассказал, ты рассказал. Ты подожди, рассказал... Подожди. Ну, ну, быстрее только, давай. У нас По конституции два тура выбора. Да. но это по закону. Но когда неинтересно кому-то. Ну, будет три тура выбора, не Вот, Потом, потом 13 год. Вот. Я понял. Я написал, все. сказал, что. Все, не, ребят, смотри, смотри. Мне... Стоп, я понял да. твое оправдание, и потом ты сломался. Ребят? Я сломался? Нет. Ну, подожди, я а, понял... шо... а что? ты сделал тогда? Позвал войну, позвал чужую страну, свою страну. Или тебе надо было за свои права пом... побороться, как украинцу. Нет, нет. Ты же украинец, ты нет, должен был подожди, побороться. Подожди, подожди. Ну, давай. скажи. Подожди, подожди. Нет. А я, просто, я просто начал понимать с четвертого года, так. что та Украина, которую я любил, так. которую я понимал, и так. которую меня учили до 35 лет, да? Да, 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 я понял. Это... Я все понял. А Сокращайте, а Сокращай. а что ты сделал. Мне теперь сказали. Ну, плохая, хочу, все. Так. Плохая Украина, все, ужас какая. Что ты сделал? Предал ее? Предал. Решил Нет. ее предать. А что ты нет, сделал? Нет. А я сделал, а я сделал все просто. Скажи. Я живу в Крыму. Да я же не я против. Что ты сделал? Скажи, позвал чужую страну к себе. Да, Оккупанта? Окуп, ну так я же тебе ну, сразу нет, это сказал. Не чужая страна. Это не чужая. В смысле, страна. страна чужая. Это... А когда у тебя Россия это... в Крыму была? Расскажи мне. А ну даже интересно. Россия в Крыму была до 956 пятьдесят -го Ты то тебя там не было. Ты там про это ничего не знал. Зачем ты ее позвал? Я? Ага. Это, это же история. Это же моя Seriously? история. Так, а Крымская история. А чего ж ты крымских этих ханов не позвал? Чего он на Россию остановился? Крыму это потому самое. Турки живут лучше чем... Где, где крымские ханы, а где Россия? Мне, мне Россия, это моя родная... А чего она у, родная родная? А че у тебя родная? А чего они у тебя родная? Чего это у тебя родная? С каких да. делов он у тебя родной стало? Вот так вот. Вот так предателями да. становится. Он был украинцем. Ему было дано право побороться за себя, высказать свое мнение. И все. Вот такая вот мразота нам попадается. Подписывайтесь, ставьте лайки, а мы вам предателей тут нарежем целую горку. Канал Папа Радио. Обязательно подписываемся. Идем дальше.